Приветствую вас, мои дорогие зрители. Давайте погадаем и зададим такой волшебный вопрос. Гремит, стучит, на пороге стоит. Гремит, стучит, на пороге стоит. Гремит, стучит, на пороге стоит. Что у нас стучит? Вы стучите, холодная, отстраненная женщина. И ваша неимоверная сила стучит. Пишем. Принимаю волшебную карту с волшебными энергиями. Карта сила. Так. Что стучит? Любовь стучит. Какие хорошие карты. Пишем. Принимаю волшебную карту туза кубков. Любовь стучит, мои хорошие, любовь. У кого-то чувство к вам есть, а вы холодна, показываете свой характер. Что на пороге стоит? Какое-то неопределение. Не можете определиться, что вам надо, девчонки. Что еще стоит? Вы не хотите что-то потерять или кого-то потерять. За вами кто-то наблюдает. Или вы за кем-то наблюдаете, за каким-то мужчиной, которого не хотите терять. Да, сейчас все в подвешенном состоянии, в тупике, в застое. Хотелось бы обновления семьи, обновить все, помириться, приобрести какой-то компромисс, найти с этим человеком, приехать к ему, или он бы к вам приехал, девчонки. Что на пороге стоит? Тройка чаш. Праздника бы устроить. Куда-то вы поедете на праздник. Девчонки, дорога состоится. Вы ждете какого-то мужчину. Да, не можете решиться. И вот вы поедете на праздник. Пишем, принимаю волшебную карту. Тройку чаш кубков. Да, вы куда-то поедете на какое-то мероприятие. Девчонки. Что стоит на пороге? С какой-то подружкой поедете куда-то. Да, вы с этим мужчиной, скорее всего, вы показываете свой характер. Вы властная женщина. Вы кого-то любите, вы кого-то влюбились. Не можете определиться, не хотите этого человека терять. Вы взаимно наблюдаете, ситуация зависла, хотели бы все с ним обновить, найти общий язык, примирение. Вот. Приехать бы с подружкой куда-то вы поедете. Может, вы это будете подружке рассказывать вот об этом. Вы куда-то поедете на праздник. Так, и что на пороге еще стоит? Ну вот. Вот что стоит. Король кубков стоит. Вот вы о ком думаете. Вот вы о ком мечтаете. Скорее всего, вас подружка познакомит, мои хорошие. Вот у нас и парочка образовалась.